Нармана також Путін зібрав якусь селекторну нараду, де доручив серед іншого створити тероборону в Курській області, І начебто, кошти будуть виділятися з федерального бюджету. А що це означає про те, що сили не будуть перекидатися з фронту в Україні, чи їх немає, чи для чого ці тероборона і їх створення? они уже неоднократно это создавали. И, терро, и тероборону, и систему охраны выделялись деньги, миллиарды рублей были успешно пропиты, проедены, рассованы по карманам российскими губернаторами. Но это еще один, еще один механизм, как списать деньги, не более того. Не будут они там то, толком, ничего не создадут. Дело в том, что тероборона сама по себе, нельзя ее создавать уже, когда началась проблема. Тероборону надо создавать лет за пять до возникновения проблемы на границе или в каком-то районе. Лет за пять. Если вы за пять лет тероборону не создали, не создали серьезно, не подготовили людей, то это просто пушечное мясо называется, которое расстреляет в первом бою профессиональный армии. Поэтому тероборона, с нее толку никакого однозначно нет. Перебрасывать войска с Восточного фронта россияне перебрасывают войска. Вот э, Есть информация о том, что идет переброска войск где-то с э, дивизионной глубины, в районе 30-40 километров э, от линии боевого соприкосновения. Снимаются тыловые части, снимаются резервы, которые должны были э, идти на замену войск российских, которые выполняют боевую задачу на линии боевого соприкосновения, они перебрасываются в Курскую, в Курскую область. То есть этот процесс идет. Не снимаются э, войска, не снимаются с э, основных точек, э, на которые давят Россия. Не снимаются ни Стоецка, то есть именно э, непосредственные участники, ни Стоецка, ни Счасовьяра, тем более с Покровска. А вот тыловые идут переброска по Ротно, по Батальонно, снимаются, перебрасываются на Курскую область. Они перепугались, они прекрасно понимают, что растекание этого плацдарма нашего, а там география как раз позволяет, прикрывшись Сеймом, это только по Курской области, прикрывшись Десной по Брянской области, прикрывшись Северским Донцом по Белгородской области, мы можем выполнять такие серьезные задачи в тылу противника, причем на глубину до 50-70 километров вдоль реки. Река, чем как, как и э, побережье, допустим, моря Азовского или Черного, и река также, она э, дает возможность при продвижении э, прикрываться водной поверхностью зеркалом воды э, один из флангов. И тогда намного проще, раза в два меньше, во-первых, надо сил, средств для выполнения задачи. Вот как это сейчас, мы видим ми Курской області, прикриваємося сімом і можна двигатися. Пане Романе, до речі, в Пантагоні Осін сказав, що вони не знають стратегічних цілей України в Курську на Курському напрямку, але вони це з Україною проговорять. Чи справді ви вважаєте, що США і Білий Дім не знає, яка є мета курської операції, і наскільки вони взагалі не знали про старт цієї операції? Они не знают о стратегических целях, потому что там их нет. Там нет стратегической задачи. Как таковой. Стратегическая задача это, допустим, э, взятие под контроль Курска, движение на Москву. Вот это стратегические задачи. Там оперативно-тактические, максимум оперативные. Но ну, сейчас оперативно-тактические задачи выполняются в районе Курска, Курского направления для укрепления нашей границы. Потому там ничего нет стратегического, потому они ничего и не знают. Э, нельзя знать то, чего, чего не существует. А вот то, что не делились с, с кем-то еще планами, так я больше скажу, каких как таковых-то и планов-то не было. Дело в том, что э, похоже, что эта операция она была такая спонтанная. Почему спонтанная? Те войска, которые выводились на оборону СУМ, э, а выводились в основном с э, в, э, линии границы с Беларусью, замещались полицией, Нацполицией э, и, вернее, Нацгвардией национальной полиции Эти несколько бригад, они располагались и разворачивались как оборонительные э, бригады. То есть для того, чтобы прикрыть Сумы, как прикрывали Харьков. А просто в один из моментов, когда россияне начали ну, слишком безалаберно разворачиваться, во-первых, с недостатком резервов начали разворачиваться в боевые порядки для наступления, в сторону Сум их просто поймали на противоход. и А дальше ситуация начала разворачиваться уже в нашу пользу. Почему? Потому что в крайне пуганных идиотов там же ничего нет. там До сих пор ничего нет. На данный момент там нет фортификационных сооружений, которые ни, ни первой, ни второй линии э, обороны, ни э, полосы обеспечения, ни минных полей. Вообще ничего нет. Они там пытаются вокруг вокруг Курской атомной станции по -по поковырять землю. Ну, это, это максимум, что они делают. Носятся, возят туда-сюда эти зубы дракона, которые еще были проплачены полтора года назад. Опять же, фотографируют. В, одну, в одно место привезли 10 зубов дракона, сфотографировали в проекции. В другое место привезли, показывают, что там тягают. А толку там никакого абсолютно нет. Вот сейчас начнут подходить части, снятые с Восточного фронта, с резервов и с тыла, вот они как-то начнут уже вдоль, может быть, Сейма, вдоль каких-то дорог начнут окапываться, потому что некому там сейчас эти задачи выполнять. Не будут срочники окапываться, не знают, что это такое. Не будут, допустим, взрываться охран, охрана аэродромов, которая снята сейчас с нескольких аэродромов, потому что тоже не знают, что это такое. То есть пока не потянутся части с Восточного фронта, У нас є ще час для того, щоб розширити е, свой плацдарм. Ну а знали не знали, американці це вже не столь мы ми, ми вже эту бойову задачу прикриття наших границь, і вона буде далі выполняться. Пане Романе, якщо ми вже згадали про Сполучені Штати Америки, то вже офіційно Камала Гарріс висунута на пост президента на пост кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки. Завершився з'їзд демократів. і, Відповідно, вона. Промовила свою е, слова, де виголосила підтримку НАТО і підтримку України. Е, Скажіть, будь ласка, наскільки вона може бути в разі перемога? Зараз демократи мають трішки більше ініціативи. Скажімо так, наскільки вона відрізнятиметься? Її керування від Байдена щодо е, України? Ну, заявленні у нього однозначно проукраїнські, антиросійські і розуміння, і пронатовські, так це точно. То есть видение процессов, по крайней мере в информационном потоке, то есть риторика у нее правильная. Все будет зависеть от того, до какой степени стоящий, стоящий за всеми, в принципе, претендентами и администрацией Байдена на данный момент стоящий за ними Обама будет вмешиваться в дела тоже Камала Харрис, если американский народ выберет ее президентом. Это очень важно. Почему? Потому что если там Обама останется, останется Обамовская администрация, то Камала Харрис будет в режиме использоваться говорящей головы. И не более того. То есть по-другому ее никто использовать не будет. До какой степени ей это понравится? Ну, поверьте, мы с ней одногодки одного года, 64-го, и с вице-президентом, он тоже 64-го года. И еще один претендент на вице-президентство, сенатор Аризоны, тоже 64 -го года. Поверьте, 60-летние люди, ну, мягко скажу так, не любят, когда их кто -то, ими кто-то руководит. Жизнь, как минимум, две трети жизни прожита. И, так сказать, руководство со стороны, а тем более типа старших товарищей, ну, оно однозначно будет, должно быть откинуто. То есть Камала Харрис еще может показать, свою прыть в этом смысле, то есть свой, свой э, потенциал внутренний. И она может, в принципе, послать того же Обаму вместе с его администрацией по курсу русского корабля. Если она это сделает, она может это сделать. Тогда мы получим, опять же, если американский народ ее выберет, мы получим довольно-таки серьезного проукраинско настроенного президента Соединенных Штатов Америки, который будет будет выписывать не по 125 миллионов, как сейчас Байден, за которым Обама стоит, вот, но, но новый пакет. 60 миллиардов, 125 миллионов нам опять выписали, это на, на полтора дня. То есть полтора дня у нас может вестись серьезные боевые действия, а потом дальше опять курим, ждем до следующего 125 миллионов транша. До речі, пане Романе, от хотів вас запитатися про цих 125 мільйонів допомог. Попередній пакет також був в, такі, в, такі, в таких рамках, і та й останні пакети так і виглядали. От мені цікаво, тобто сума затверджена. Чому не передати більше необхідного? Ми ж прекрасно знаємо, що 125 мільйонів на такі фронти, в 1300, понад чотириста кілометрів. Ну це мізер. Я так розумію, що. США на даному етапі не хочуть, аби щось різко мінялося на фронті. Чи, як, Для чому такий маленький пакет? Вот когда е, полгода розказували, що це Байден е, проталкував ці 60 мільярдів, боролся з Трампом, боролся з республіканцями для того, щоб прийняли і так далі. і тому подобное, це він просто е, е, играл. грав в такого великого поборника. Украины. А на самом деле после того, как были выделены 60 миллиардов, после этого мы увидели вот эти по 125 миллионов выделяемой помощи и попытку затянуть выдачу, причем затянуть ее как минимум до выборов. Это минимум, а то и вообще ее угробить, как в свое время тот же Байден угробил вместе с Обамой. И угробили Ленд-Лиз в 2022 году, если кто-то помнит. То есть вот в таком режиме, в затяжку сейчас начал играть Байден. И пока он будет управлять процессом, пока из-за из него будут торчать уши Обамы, мы ничего не получим из этих 60 миллиардов. Потому тут, тут прямая заинтересованность Байдена, Хантера, кого там еще, Салливана, Бернса, то есть всей этой клики обамовской, прямая заинтересованность, чтобы не дать нам э, накостылять россиянам. Пане Романе, харківський напрямок. В першу чергу хочу привітати харків'ян, тому що сьогодні день, окрім того, що сьогодні День Державного прапору, сьогодні також День Харкова. І на Вовчанському напрямку знаємо, працює третя штурмова бригада Азов, і вони офіційно повідомили, що починають наступальні дії на цих напрямках. Вони не уточнюють, але кажуть, що є вже відповідно просування на цьому напрямку і 2 кілометри квадратні відбито важливих позицій у ворога ну, одна із наших е, літерних бригад то есть елітна я би так сказав ані е, вовремя запустили механізм услышали е, е, запустили механізм прямого рекординга е, е, у них очередь стоїть в ету бригаду там толкової командири толк, тол, толковий комбриг, Лічно його знаю з 14-го года ще еще с э, Мариуполя. То есть э, этот, э, эта бригада одна из ос основных э, таких движущих сил э, наших э, наступательных действий. Да, Борнитея, если стоит такая задача, то есть штурмовая бригада, которая выполняет э, на на максимале свои задачи. Я думаю, в ближайшее время мы увидим э, и по Харьковской области это может быть не только Волчанск Сейчас мы видим движение и в районе Купенска, то есть там на том направлении тоже положительная динамика у нас есть. Это тоже Харьковщина, то есть и Волчанский, и Липцы, и Купенск – это Харьковщина. Я думаю, там и там будет такие положительная динамика, в ближайшее время мы ее слышим.